Ну і власне друзі одразу нагадаємо, що фінальне третє читання ось цього доволі такого скандального законопроекту має відбутися 17 травня. Ну тобто, фактично, є два тижні для того, аби не знаю, Грузія схаменулася. Ну ми також будемо слідкувати за цими подіями. От, ну тому, незначні. що розуміємо, наскільки це важливо для нас в тому числі, тому що правду кажуть, Грузії треба зробити вибір між Європою і Росією. І зрозуміло, що саме проросійські сили ти. Иснуть і намагаються так, би мовити, проштовхнути от відповідний законопроект. Ну друзі, насправді ви можете так само висловитися з цього приводу, написати нам на наші студійні соціальні мережі номер незмінний 068 044 044 1. Чекаємо на ваші повідомлення з цього приводу. Ну а про те, що відбувається в Грузії, далі будемо е, говорити власне безпосередньо із грузинським опозиційним політиком. Один із лідерів партії Національний рух Кобана Копія долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий вечір вам. Доброго вечора, Доброго вечора. Е, розкажіть, будь ласка, що відбувається наразі в Грузії. Чи люди продовжують протестувати, чи зараз вони розійшлися по своїх домівках? Протест продолжается, и он будет продолжаться до тех пор, пока грузинская власть, власть теперь уже, наверное, требования протестующих поменяется, и оно не будет просто отзывом закона. Теперь уже протестующие требуют, чтобы эта власть ушла. Все дело в том, что уже две недели протестующие требовали от грузинских властей отозвать так называемый русский закон, так его называют в Грузии, закон об иноагентах, который сделан по точному образцу российскому закону, и по сути, и по содержанию он абсолютно идентичен. И что самое главное, как говорится, тексты даже, которыми пытаются лидеры так называемой Грузинской мечты их тоже уже в Грузии не называют грузинской мечтой, это русская мечта абсолютная. Э -э, тексты этих лидеров они абсолютно идентичны с теми текстами, э которыми э -э, артикулировал Путин и его окружение, когда еще начинали принимать закон об иноагентах в России. То есть методички не устарели, они такие же. Э -э, и сегодня хотят как бы аналогично российскому закону принять закон в грузии что в конечном итоге не пройдет потому что у нас в этом году выборы и грузинский народ в октябре этого года обязательно вынесет политический вердикт к грузинской мечте и э, они э, Уйдут из власти, это уже очевидно, потому что у них нет никакой поддержки в населении Грузии, никакой абсолютная поддержка приравнивается к нулю, и мы это видим за все эти дни, когда э, люди помогают друг другу помогают протестующим, помогают приезжим из регионов. Правда, еще регионы не все представлены на этих протестных акциях, потому что людям негде останавливаться. И сейчас население Тбилиси и граждане Тбилиси предлагают очень много предложений для приезжих, чтобы они готовы предоставить им жилье. Вот такое творится сегодня в Тбилиси. И оно будет продолжаться до тех пор, пока не будет отозван этот закон, и пока эта власть не уйдет, потому что она абсолютно российская, она абсолютно кремлевская, она руководится оттуда и методички э, эта власть получает тоже оттуда, поэтому никакой э, так скажем не будет никаких уступок со стороны э, протестующих. А уточнить сразу, пожалуйста, сколько людей вышло на улицы? И протесты происходят только в Тбилиси или в других грузинских местах? Да, протесты были везде, во всех городах. Они были в Кутаиси, они были в Батуми, они были в Зубдиде, в разных городах и в разных уголках Грузии. И в Тбилиси беспрецедентно, это, ну, я вам могу сказать, что за 100 тысяч вчера было, наверное, 120-150, не знаю, примерно тысяч человек. Вы видели весь проспект Руставели, начиная от площади Революции Рост до площади Свободы, полностью был забит. То есть это я не знаю сколько сотен тысяч там может разместить, я никогда это не считал, но было очень много людей, очень много людей. И так оно продолжается по сегодняшний день. Сегодня анонсирована акция, вот пока мы с вами разговариваем, на акцию скоро уже начнется, люди подтягиваются, и будет больше и больше, и каждый день это будет длиться до тех пор, пока э Протестующие э, требования протестующих не будут удовлетворено. Более того, они приняли во втором чтении вчера э, закон об иноагентах, и э, сегодня они пытались принять в третьем чтении, но председатель парламента сегодняшнее заседание отменил. Уже было назначено время проведения бюро парламента в 11:45 и в 12 уже. Должно было начаться заседание парламента, но, однако, заседание было отменено. А Третий почему? Член, Бояться социального сегодня... протеста? Конечно, конечно. Не сомнение, потому что если вы заметили, вчера были запарикодированы несколько подъездов к парламенту Грузии, вот и парламент сегодня не в состоянии, они под таким давлением не в состоянии были проводить заседание парламента и отменили его. Следующая неделя на сессионная. И, соответственно, неделя, которая начинается с 13 мая, скорее всего, они будут пытаться этот закон еще раз поставить на голосование в третьем чтении. И далее, как вы понимаете, президент Зурабишвили, которая обещала грузинскому народу, и я точно и уверен в том, что она свои обещания выполнит, наложит вето на этот закон. И в дальнейшем будет еще и процедура, процедура преодоления вета. Это опять процедура, которая будет проходить в парламенте. Так что все еще впереди, но самое главное, что грузинский народ, он сделал свой выбор давным-давно. Грузинский народ давно решил, что он является частью Европы и что его место в семье европейских государств, в цивилизованном сообществе, что его место не в России, не русский мир в Грузии не пройдет. Поэтому сегодняшнее правительство грузинское, режим, я бы по-другому это режим, российского олигарха Швили самого крупного, кстати, частного акционера «Газпрома». Его режим сегодня правит страной, это абсолютно российский я даже не пророссийским назвал бы, это кремлевский российский режим, который правит сегодня Грузией. Да? А, а, пытается, еще раз говорю, развернуть Грузию с того пути, а, с, а, на котором она уже последние десятки лет стоит, три десятилетия. Да? А, мы, не был референдум, мы Курзінський народ зробив свій вибір в пользу європейського союзу і в пользу вступлення Грузії в североатланті військовий блок. Але а... тут я перепрошую, ну тому що схоже, ну якраз таки владі це вдається, тому що у Європарламенті уже закликають забрати у Грузії статус кандидата на членство до європейського союзу. Тобто, я так розумію, якщо буде ухвалений відповідний закон про іноагентів у третьому читанні, то Грузія варто забути про шлях до ЄС. Да, да. Уже в резолюции, даже которая была принята Европейским парламентом, прописаны эти пункты и призывы к Совету Европы пересмотреть, как говорится, кандидатство Грузии, также пересмотреть, так скажем, статус визолиберализации, то есть договор визолиберализации с Грузией, а вот, там, помощь всякая и так далее, и так далее. То есть, европейские политики настроены достаточно жестко в отношении в случае, если грузинская мечта все-таки примет этот закон. Так же, как и вот было несколько заявлений представителей Соединенных Штатов Америки, сегодня было последнее еще одно очень жесткое, достаточно жесткое заявление государственного департамента в том числе посольство Соединенных Штатов Америки в Грузии, посольство Великобритании в Грузии. То есть э, весь западный мир поддерживает население Грузии, поддерживает грузинский народ, поддерживает эту блестящую молодежь, которая, я вам хочу сказать, что э, более 80, может быть, 90 процентов протестующих это молодежь там в возрасте от 15 до 30 лет. Э, вот э, они поддерживают. Зато грузинскую власть поддерживает главный идеолог Кремля Дугин, грузинскую власть поддерживает Медведев, поддерживает Песков, которые там высказывались как бы в пользу этого закона и похвалили грузинскую мечту, что они как бы пытаются этот законопроект протащить в парламенте Грузии. Поэтому все предельно ясно. Для Грузии выбор очень простой, все это уже прекрасно понимают. Никто даже уже не собирается, знаете, читать текст этого закона, потому что всем все понятно. Понятно, что он абсолютный, абсолютно русский, что он продиктован Кремлем, что это нравится Кремлю и это нравится идеологам русского мира, и что не нравится нашим партнерам. И мне нравится самое главное, Его Величество грузинскому народу, который свой выбор давно уже сделал, и э, этот выбор никто не сможет э, повернуть в свою пользу. Тим болі російські олігархи Ванішвілі і його режим поддержка, которого практично нульова сьогодні в грузинському суспільстві. А чи можуть зараз ось ці відносно мирні протести перерости у щось більш радикальне саме зі сторони влади, тому що ми маємо власний український приклад революції гідності, коли люди так само виходили відстоювати наші європейські цінності і прагнення? Да, они пытаются подавить. Вы видели, каким жесточайшим способом они это делали там позавчера, особенно вечером. Там были даже, так скажем, не задерж... это нельзя даже назвать задержанием людей. Этих, этих людей просто крали с, с протестной акции. Понимаете, просто э, схватывали их как-то, вот, э, спецназовцы, э, били ужасно, был избит э, оппозиционный лидер. Вы, наверное, видели эти э, кадры э, избиения оппозиционного лидера, э, у которого несколько переломов, э, и э, который реально был доставлен в больницу, соперирован, насколько я понимаю, сегодня э, повторная операция это лидер единого национального движения, то есть они перешли уже все грани и во всех заявлениях, кстати, наших западных партнеров о привлечении силы со стороны грузинской мечты и власти говорится, вот и вы знаете те полицейские, которые сегодня к великому сожалению работают на власти, они обязательно ответят за совершенные преступления перед грузинским народом. Но, к великому счастью, их очень мало. Большая часть грузинской полиции, грузинских силовиков, они не участвуют в этом. И я абсолютно уверен, что недалек тот день, когда они перейдут на сторону народа. В их глазах это читается, в их действиях это видится. Здесь идет речь о абсолютно незначительном количестве, небольшом количестве каких-то очень сильно тут, тут мотивированных, наверное, участников специальных... Да. Как специальных почули, как почули вас. Я думаю, что скоро весь грузинский народ объединится, и мы добьемся успеха. Обязательно мы... Грузия будет частью Европы, обязательно Грузия будет партнером Украины. Вот, потому что подавляющее большинство населения Грузии поддерживает Украину, не поддерживает только наша власть. Поэтому да, да. эта власть обязательно уйдет, и Украина победит, и Грузия тоже.